пацан, бля. Просто его теперь вниз. Блядь. Такие, блядь, уже крутые. Что ты там, блядь, делаешь? Ссылку нажал, не мог завести. Думаю, ну пизда мопеду. Коварно так этот песочек такой в начале. Что такое? Бензин закончился. Как такое может быть? Резерв ты открывал. Какой резерв открывать? Где тут снимать? Вот это вот, наверное. Ну что, Зид, давай бак снимай. Ну, у тебя там 20 литров бак. Блядь, ты же не, сука, ты же первая, вторая, третья едешь по лесу. Короче, он с полным баком выйдет, да? Сука! Курим нахуй. Блядь, пули вы тут встали, блядь, это так не встанет. Что такое? Там все, пиздец, зажигание. Наверное, молотил, он все зажимается. Он в меня врезался, придурок. Он, блядь, меня тормозит. На песке тупо кинул, я его тупо в колесо. Дика. За носом на песке, блядь, пизда, мне не срочили. Куда, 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 куда,
Ну, вы по бокам смотрите, то, блядь, несетесь. А мало ли какой хуй выскочит, пизда. Так я аж оттормаживался. И все вместе оттормаживались. За мной этот мужик ехал. И меня тупо, просто скажи, что на песке тупо я в него влетел. Я только хочу трогать. Я не понимаю. Оборачивайте, это ляжите. Да. У нас небольшая проблемка. Нам нужно на ту сторону путей, но здесь пешеходный переход. Я не знаю, как приехать. Заебись, обкатка! А в прошлый раз я слёгкал. О, блядь! Сука! Момент. 10 баллов! Никогда не переезжай мокрые бревна наискосок. Черненько, два раза получалось. Красиво лицо, да? Молодец! Газу!
Березовый сок, да? Березки. И вот так всегда. Жизнь, а? Какая-то обратная сторона Луны. Обычно сменщиков должны сливать для... А тут...